Зачем вы посетили нас в глуши забытого селения? Я бы никогда не знала бы вас, не знала бы горького мучения, души неопытное волнение, смирив со временем, как знать. По сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой? Нет, никому на свете не отдала бы сердце я. То в высшем суждено совете, то воля неба, я твоя. Вся жизнь моя была залогом свидания верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом, до гроба ты, хранитель мой. Ты в сновидениях мне являлся, незримый, ты мне был уж ним. Твой чудный взгляд меня томил, в душе твой голос отзывался. Кто ты, мой ангел или хранитель, или коварный искуситель? Мои сомнения разрешил. Быть может, это все пустое, обман неопытной души, и суждено совсем иное. Но так и быть, судьбу свою отныне я тебе вручаю, перед тобой слезы лью, твоей защиты умоляю. Я жду тебя единым взором, надежды сердца оживи, или сон тяжелый перерви, увы, заслуженный укором. Кончаю, страшно перечесть, стыдом и страхом замираю, но мне порукой ваша честь, и смело ей себя вверяю.